Привет! И сегодня я начну проходить новую модификацию к сталкеру, который называется Ветер перемен. Пусть будет уровень сложности сталкер. Эта модификация уже на зов Припяти, все тут должно быть красивее. Наверняка оборвалась фраза, как я говорил, тут всегда так с загрузками. Осенью 2014 года на территории Чернобыльской зоны отчуждения произошел крупнейший в истории выброс аномалии всей активности, уничтоживший все живое в ее периметре и вызвавший серию выбросов. В последующие годы зона растет, ее выбросы разрушают все на своем пути, никто не может понять, в чем причина увеличения, а также по какой причине случился грандиозный выброс 2014 года. В 2040-х годах группа ученых одного из НИИ под руководством профессора совершает огромный технический переворот, окончательно сооружается и дает положительные результаты испытаний уникальнейшее устройство хроноаппарат, позволяющий перемещаться через временное пространство. Почему первое так быстро переключилось? В 1948 году научные специалисты в окрестностях зоны предлагают правительству особую программу по спасению человечества отправить в прошлое наиболее компетентного военного специалиста, способного разобраться в причине выброса и устранить ее во что бы то ни стало. За неимением иных вариантов ликвидации последствий аномального выброса в скором времени правительство согласилось на предложение людей из института. В качестве военного специалиста был выбран Иван, действующий военнослужащий специального батальона, участник горячей точки. Вместе с группой бойцов он прибыл в подземный комплекс НИИ. Я надеюсь, что мне здесь хотя бы будут давать стрелять, а не как в прошлой модификации. Дали какую-то фигню, из которой невозможно убить. Надеюсь, с этим здесь все будет нормально. Мы пришли, лейтенант. Поговорите с профессором Демьяненко. Он далее по коридору прямо от вас. Все детали выясните у него. Возьмите это устройство, это КПК или ПДА, он вам пригодится в ходе выполнения задания. Дата указана на 2014 год. Так точно, дата указана верно. С вопросами по этому поводу обращайтесь к профессору. Удачи вам, лейтенант. И вам того же. Мужичок. Так, приветствую вас, товарищ старшина. У меня к вам пару вопросов. Я вас слушаю, товарищ лейтенант. Что со мной сделают в этой лаборатории? Ах, вот этого я не знаю. Эти в скафандрах, которые ходят, слухи, какую-то машину сделать, которая может перемещать людей на расстоянии. Не зря вы здесь, точно говорю, для опытов, наверное, каких-нибудь. А хочешь, не хочешь, придется отдаваться, ибо в расход командир спишет. Не говорят уже даже цели, по которой мы здесь. Я слышал, что с тобой на вроде инструктажа провели, рассказали про историю зоны, мутантов. Вот только заранее ты не узнаешь, зачем и для чего. О себе что-нибудь расскажи. О себе обычный вояка. Патрулировал территорию зоны пару раз. Можно сказать, мельком ее видел. По территории же запрещено ходить, ибо опасность, радиация кругом, еще какое-то излучение, которое мозги уничтожает. С детства еще хотел военным стать по профессии. Вот, видишь, стал. Дослужился до старшины. В общем, фигня. А о зоне что можешь рассказать? Сам прекрасно видишь, что хана нам всем скоро придет. От радиации или выбросов подохнем. Значения не имеет. Вот раньше, говорят, в зоне тихо, спокойно было с мутантами, даже и аномалиями, но вот то, что творится сейчас, уму непостижимо. Сплошная радиация, кругом аномалии, на поверхности без спецзащиты любой военный откинется. На других планетах так ничего и не известно. Я думаю, что эти космические исследования просто пустая трата времени. Я пойду, пожалуй. Бывай. И с тобой можно поговорить? Я не знаю. Это надежно. Я пойду. Бывай. Я лучше говорю с мужиком, с которым нужно говорить. День добрый. Вы, вероятно, Демидов? Что ж, как вы уже, я так думаю, знаете, я профессор Демьяненко. Перейдем сразу к сути дела. Так точно? Снаряжение, вижу, вы уже получили прекрасно. Так, наверное, вы томите себя вопросом, почему выбрали именно вас.
а потому что вы самый подходящий кандидат. Знаете, не просто было выбрать нужного нам человека, но все наши люди пришли к выводу, что сделать это должны именно вы. Вы прошли уже инструктаж на базе? Да, в чем заключается эксперимент? Я так думаю, вас это сильно удивит, и если вы еще не догадываетесь, то мы хотим переместить вас в прошлое, в то время как зона еще была более невинной, не проявляла такой агрессии по отношению ко всем нам. Но вы, главное, не переживайте. Наши приборы прошли все испытания даже на прочность. Все абсолютно безопасно для живого человека. В общем, перейдем к цели. Она у вас одна. Остановить самый крупный выброс в истории зоны. Я имею в виду выброс 2014 года. Именно он повлек полномасштабное расширение зоны, из-за него человечество неминуемо движется к гибели. И как я это сделаю? Видите ли, информации касаемо выбросов у нас кот наплакал, все данные остались в зоне. А туда попасть, сами понимаете, никому не под силу. Мы вынуждены лишь строить догадки, но у нас есть очень важный источник информации, который даст вам все нужные сведения. В том времени, в котором мы вас перемещаем, обитает профессор Каланча. Это светило в области исследования природы выбросов. Вы просто обязаны выйти с ним на контакты и разговорить. Найдите его, это крайне важно. Как я смогу его найти? После перемещения вы окажетесь в городе Лиманск, он расположен на крайнем западе зоны. Согласно нашим сведениям, он пустой, в нем обитают разве что собаки, но у вас есть снаряжение. Вам они будут нипочем. При выходе из машины времени сразу же отправляйтесь в Лиманский заповедник или Рыжий лес, как называли его сталкеры. Там расположена научная экспедиция. Мы вас отправляем в это время. Встретитесь с ними, войдите в доверие и с их помощью попытайтесь выйти на профессора Каланчу. Когда же наконец вы встретитесь с этим человеком, расспросите его буквально обо всем, что касается выбросов. Мы не можем точно знать, но почему же произошла катастрофа такого масштаба, но считаем, что некая группа людей чересчур близко подобралась к самому центру зоны. А она же, как любая иммунная система, разрушительно отреагировала на такое вмешательство. Но это лишь наше предположение, нет гарантии того, что мы правы. И да, для конспирации всем и каждому, если спросят, говорить, что вы военные и только что прибыли в зону. Вы участник экспедиции ученых, потерпели с ней крушение на вертолете над Лиманском. Если что-то спросят еще, говорите, что программа государственная, и все сведения о ней строго конфиденциальны. Разрешите спросить, какого вы года рождения? Я родился в 2006. Да, выбросы. Хорошо, я думаю, что ни при каких обстоятельствах вы не встретитесь сами с собой. Когда я остановлю этот выброс, то что мне делать дальше? Но если вам это удастся, дай вам Бог удачи, то, конечно же, возвращайтесь к машине времени, указывайте на панели конечный маршрут, текущее время и место. Ну, вы сами, в общем, все поймете. И да, если вам удастся предотвратить выброс, то следует учесть крайне важный момент. Изменится будущее, причем неизвестно, в какую сторону, в лучшую или в худшую. Давайте все-таки будем надеяться на лучшее. Я вам даю запечатанную записку, написанную мной с моей подписью. Она послужит доказательством того, что вы сделали. Ну, надеюсь, сделаете. Но вы поняли. В альтернативном будущем найдите меня. Если не здесь, то в Киеве. В НИИ ядерной физики. Думаю, теперь все. Превосходно. Ну что же. Идемте вниз, доцент Соколюк. Вас уже, наверное, заждался. Какое снаряжение. Ну, неплохо, неплохо. А это что такое? А, это записка его. Идемте. Скорее бы уж пострелять. И нормально пострелять, а не как в предыдущем моде. Там мне не давали этого вообще сделать. Нормально. Так, я слушаю вас. Вы доцент Соколюк? Да, вы, как вижу, наш новоприбывший военный специалист, верно? Так точно? Замечательно, значит, так. Я вам сейчас открываю дверь слева от вас, вы заходите в комнату, встаете на крупную панель с пультом и ждете. Чтобы отправиться назад, сделайте все то же самое, только маршрут конечный, и время назначения указывайте сами. Все понятно? Думаю, да. Желаю удачи тебе, парень. Надеюсь, что у тебя все получится. А сохраняться тут... Хорошо. Перемещение во времени. И сюжет тут куда интереснее, чем в предыдущем, по крайней мере, пока.
Можно я буду двигаться? В прошлом добраться до Лиманского заповедника. Ура, я смогу пострелять. Причем сразу. Он говорил, что здесь только собаки. Как-то ему плохо. Может, из-за перемещения. А ну-ка, стой, фраер! И чтоб ствол твой дулом в землю смотрел! Вот так вот и стой! Ты кто? Кто такой? Как тут оказался? Мужики, не стреляйте, я военный. Я с экспедицией. Мы замеры делали в окрестностях Лиманска. Потерпели крушение. Ты меня за идиота держишь? Какая экспедиция? Какие замеры? Мы прослушиваем частоты в радиусе 10 километров. Говори сразу, кто ты и как сюда попал. Я уже все сказал, как оно есть. Я единственный выживший через Лиманск направлялся к точке эвакуации. Одно гонево другого стоит. Ты бы к этому месту из-за километра не подошел, и как наши тебя не засекли. Странно. Короче, поступим так. Я тебя веду к командиру. Ты ему докладываешь все свои байки, только не вздумай рыпаться. Все понял? Да. Потерян предмет, они у меня все отжали. Ну, здравствуй, странник. Хотя оружие не отняли. Так, все-таки кто же стоит передо мной? Заблудивший военный или скитающийся оборванец? Ответь мне вот на какой вопрос. Какова средняя численность мотострелковой роты в рядах вооруженных сил? Я жду. 130 или 150 человек? Хорошо, пускай так. Мне доложили, что ты летел с компанией ученых, поэтому ответь еще на пару вопросов для проверочки. Что знаешь о лабораториях в зоне, что ты знаешь о проекте осознания? Ничего, сегодня мой первый день в зоне. Что ж, допустим так. По тебе и видно, что ты будто бы пришелец с другой планеты. Глядишь, как-то не по-нашему. Ты же очень хочешь на свободу, верно? Я хочу тебе предложить такую сделку. Наши парни обронили ящик с провизией недалеко от лагеря, прямо в концентрацию аномалий, когда туда пришла пси-собака, а ящик нам очень нужен. Ты нам достань его, и мы отпустим тебя на все 4 стороны. Побежишь прочь из лагеря, не достав ящик, мои люди быстро тебя на тот свет отправят. Хорошо, как мне одолеть пси-собаку? Молодец, что согласился, инстинкт самохранения берет свое. Возьми этот пистолет с одной обоймой, тебе этого будет более чем достаточно. Повторяю, задумаешь смыться, мы тебя пристрелим. Ты все понял? Да. Так все-таки автомат они у меня тоже отжали. Так, сохраниться надо. Ладно, а куда там топать-то? Как карту открыть? Эй! Тут есть такая возможность? Ладно. Одна обойма, значит. Да пошли они все. Шакалы они, товарищи. Веры никому нет. Как у вас дела? Есть тут еще что-нибудь? Нет? Нож у меня отжали. Ладно, я не буду стрелять. Нет, никому нельзя. Чё так громко-то? Возможно, до этого меня вообще не было слышно. Нет. Я сдохну. Вот точно. Так. Настоящая. Серьезно? Он сказал, этого хватит.
Блин! Она сдохла или нет в итоге? Потому что я ее здесь не вижу. В результате у меня сломана броня. Неплохо. На свой ящик глупый. Я принес кейс. Хотите теперь ступай отсюда. Кстати, у меня еще кое-какие дела есть нерешенные. Я тебе звякну, да, если что, привалит. А ты не хочешь мне вещи мои вернуть? Никаких разговоров. Отвали от меня, я не в настроении. Да неохота мне болтать. Иди с командиром. Ладно. Не самое лучшее начало. Может, стоило повоевать с ними? Так. Нет, радиация. Блин, я думал, это дверь открытая. Может, я пройду. У меня ведь теперь совсем боеприпасов нет и ножа нет. Не очень хорошее начало, да? Как выйти-то? Отстой! О, я вылез. Неплохо, я сдох. Так. Вроде прошел. Ведь радиация. Я не знаю, стоит ли тут вообще осматриваться. Или я еще больше радиации подхвачу. Ничего не найду. Так, перейти в рыжий лес. Так, перебраться на другую сторону реки. Может, не стоило тогда стрелять так много? Как я могу это сделать? Чего нету? Как перебраться-то? Эй! По воде я явно не смогу. Я не знаю. Может... Вечно вот такая фигня. Так. Я прожим лесу, на другую сторону реки ведет лишь один мост, который сейчас поднят с другой стороны. Возможно, есть какой-то альтернативный путь, по которому может попасть туда. Альтернативный путь.
Раз он сам говорит про альтернативный путь. Неплохо. Значит, до воды нельзя дотрагиваться. Не знаю, может как-то вот там надо прыгать. Ты сможешь, ниндзя? Ох, надо сохраниться. Эй, мужики. Эй, сталкер, откуда ты путь держишь? С Лиманской военно-инвестиционной экспедиции наш вертолет потерпел крушение над городом. Здравия желаю тогда вам. Где-то свою снарягу потерял. Скинул при отходе. Мне бы связаться с учеными как-нибудь. Учеными я тут от своих слыхал, что какие-то в скафандрах затеяли в лесу исследовать чего-то. Обратись к леснику, он тебе все подробно расскажет. У него ученые вроде как проводника взяли, бинокль и нож. Спасибо, тогда я к нему. Подожди, вот, передай ему, пожалуйста, один ящик небольшой, все никак не соберусь. Ладно, я и так налегке помогу тебе с грузом. Вот спасибо тебе, солдат, с меня причитается. Свидимся. Спасибо за нож. До встречи. Время дорого. Рассказывай. А здесь есть что-нибудь? Это значит нет. Так, ну можно от радиации избавиться тогда. Что у вас есть еще? Мне бы патроны не помешали. Этот не открывается. А, он открылся уже. Ничего не лежит. Так, эй, сталкер, подожди, это ведь ты там говорил, что видел наемников в Лиманске. Да, это я был. А что ты хотел? Тогда слушай, у меня знакомый есть. Он информацией разного рода интересуется. Он бы точно был рад узнать, что забыли наемники в Лиманске. А что от меня требуется? Было бы отлично, если бы ты нашел хоть какую-нибудь информацию об этой группировке, тебя я тоже не обижу. Хорошо, я постараюсь. Замечательно. Что найдешь ценного, неси сюда. Помозгуем. Хорошо. Да блин, почему я не могу открыть карту, или у меня такого нет? Секунду. Вот сразу бы так. Так, как тут работает-то все? Ой. Так, леснику отнести. Это обратно на ту локацию идти. Я не хочу. Может, как-нибудь потом. Где? Поговорить с лесником. Эй, сталкер, подойди сюда, поговорим. Это этот меня вызвал или кто? Я не понимаю, кто такой капитан? Какой-то там. Ну, Так, поведай о себе что-нибудь. Ну ладно, пока ты какой-то вообще глупый. ну, здорово. Все. Теперь меня никто не сможет победить. Схожу сюда, посмотрю.
Почему там ничего нету? Что это вообще за переход такой? Я готов. Я не могу... А, теперь смог. Ах ты, гадина! Тут мыши как-то очень странно выглядят. Пиксельные такие. На. И тебе на. Ах ты, не сдохла! Куда я вообще иду? А, может быть, это тот переход, через который мне надо было к ним прийти? Сталкеры, внимание! Идет выброс. Выброс переждать в Идет укрытие. выброс. Советую всем срочно подыскать укрытие. Так. Давай, иди сюда. Блин, там... Да чё ты не сдох-то? Почему я не могу обыскать? Это нормальное вообще укрытие от выброса или нет? Чего они такие живучие? Вот если я сейчас сдохну, это будет не очень классно. Выброс там уже идет или нет? А, ну все, наверное, закончился. А, или уже переждать. Переждать в укрытие. Я надеюсь, этого есть укрытие. А пока я поднимусь. Ай, ясно, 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 я понял. Останусь здесь. Опа. Ничка. Не убавляется жизни, да? Непонятно. Сталкеры, внимание! Выброс начнется с минуты на минуту. Ищите глубокую нору, если жить охота. Ну так пусть начинается. Мне надоело здесь сидеть. Да, если верить карте, то я вообще вон с другой стороны. То есть я как-то по-читерски, что ли, поступил, когда я вот здесь перепрыгнул. Я не могу лечь поспать. Это избавило меня от радиации, но появились какие-то еще эффекты. Слава богу, закончился. Надеюсь, никто не пострадал. Все? Идем посмотрим, может здесь есть чего. Патроны? Так, так, так. Ничего здесь больше нет. Блин, а я до сюда даже не дошел тогда. Я думал, здесь нет ничего.
А теперь я не могу пройти. Здорово. О боже! Вот ты тупой. Так. Я вообще не хотел выходить. Обратно также вернусь, а то сдохну еще. Все, бежим. Что это за дверь вообще нарисованная? Что она означает? Непонятно. А, может это стакан с водой? А есть что-нибудь попить? Да. Ну понятно, так бы и сказали. Он руками так нелепо двигает, когда бежит. Так старается. Ладно, удачи вам. Так. В лес не сюда. Идти, да, нужно? Ну ладно. Зато я сбегал, взял всякую фигню. Там что? Мне бы оружие получше. Ладно, я побегу лучше к леснику этому. Да ну сколько можно подхватывать радиацию? Неплохо, неплохо. Мне кажется, я не добегу до него, а сдохну раньше. Ну ладно, Один сталкер у другого спрашивает: а знаешь, какая машина самая сталкерская? анекдоты. Этот отвечает: «Ну, Скажи мне насчет одного дела. Спрашивай, почему? кто бы Самая мог сталкерская. предложить мне Черт работу? знает, как там. И Да я и сам бы подглядывать не в прочь книжку, за кабаром удобно узнать. присматривать. Ладно, ты Не в кто? настроении я нынче трепаться. Опять сапожища хреновые подсунули. Что у них совесть? Бомжи какие-то. За неделю подожгли только. Не могу открыть. Ты не против, если я тебя обкраду? Можешь отремонтировать? Стоимость. Ну неплохо, 2 косаря стоит. Бывай. У меня 0. Мужик, постой, ты новенький здесь. Одна просьба у меня есть. Интересно, какая? Тут в 2 шагах шахты расположен. Там должен быть наш отряд. Давно еще бандюков выбили оттуда. Вот с утра ничего не слышно о них. Людей у нас мало. Не могу я послать туда своих людей, не знаю, что там. Так. Хорошо, схожу, посмотрю, что там стряслось. Или, знаешь, не хочу туда лезть один. Слишком опасно, мне кажется. Ладно. Бывай. Где они?
А, нет, потом я схожу. Неплохо, неплохо, неплохо. Что молодо-зелено? Чего ты тут ищешь? Если бы он не заговорил, я бы его не нашел. Да почему они все пустые? Здорово, живая душа. Привет. Ну, приветствую тебя. Кем будешь, что забыл здесь? Я участник одной научной экспедиции, военный я. Ох, одно и то же надоело читать. Наш вертолет совершал облет над Лиманском, а потом вследствие аварийной ситуации потерпел крушение. Один я выжил. Согласно моей инструкции, я должен выйти на контакт с учеными на территории зоны. Странно, что за тобой не могут послать военный вертолет и просто увезти с зоны. Если твои штабные уже бы сами свою кашу расхлебывали. Как всегда, своими указами только создают проблемы на пустом месте. Ну да ладно, ученый говоришь. Я вот что тебе скажу. Тут южнее от меня аномалия есть с огненными образованиями. Мы ее симбионтом или ведьминой ямой называем. Так вот, сегодня туда прислали ученых с Янтаря на проведение замеров. Проводника пришлось им дать на время, так как они из-за границы и с местными причудами мало знакомы. Так что если ты поспешишь, то успеешь еще встретиться с ними. Благодарю. Кстати, возьми передачу от долговца с блокпоста. Просил передать. Получен детектор отклик. О, спасибо тебе, сталкер. Не знаю даже, что и взамен тебе дает. Ты же к аномалии идешь, верно? Возьми детектор для артефактов. Я думаю, ты поймешь, как им пользоваться. Ну давай, будь здоров. Все такое дорогое. Я это даже продать не могу. О, неплохо. А он такую за сколько продает? Несколько раз дороже. Пока Не жлоб. забывай, старика. Так. Где этот детектор? Я не могу его достать. Ладно. Это мне вот так вот все обходить надо? Тогда уж я вот сюда схожу. Может мне хоть пушку дадут или патронов. А то я опять начинаю с самого начала страдать. Здесь есть радиация? А что-нибудь полезное? Это тайничок, что ли, чей-то? Ну, привет. Сапог. Мне не нужно тебя искать. Хотя, может, потом кто-нибудь попросит найти сапога. Так, найти ключ. Может, теперь он захочет говорить. Что за фигня? Тут контролер, что ли? О, ты кто? Я сталкер. Ты что здесь делаешь? Ну, я тоже сталкер. Я в отряде Лехи нашего. В шахтах мы с пацанами сидели, искали хлам всякий ценный. Как тут вдруг из тени контролер появился и нашим всем в мозги проникать начал. А меня он, кажись, не заметил, мне удалось сбежать. Вот как сейчас лицо Митьки помню. На полу ворочается, а я, как трус, быстрее свалил, дверь из шахты закрыл, тут и засел. Выйти боюсь, вдруг эта тварь дверь сможет выломать. Получается, ты оставил друзей умирать, а сам убежал, поджав хвост. Ну а что мне оставалось делать? Я теперь прекрасно понимаю, что за поступок я совершил. Короче, говори быстрее, что тебе надо от меня. Мне попасть в те самые шахты. А что, если эта тварь выберется наружу? Она же всех нас зомбирует, и тебя тоже. Парень, на твоем месте я бы держался от нее подальше, но хотя, если ты так рвешь, то держи ключ, закрой с собой дверь, вдруг твои мозги тоже промоют, а тварь наружу выйдет. Очень хотелось бы. Ладно, я пойду. Но только если там контролер, то как я воевать-то с ним буду? У меня пистолета нет. Вернее, есть. Но у меня нет патронов.
Ты не против, если я тебе тут немного поломаю? Ящики. Ничего ценного. А там кто-то стоит уже. У меня нет оружия. Ладно, я попробую его с ножа. Так, где твой пистолет? Нужно я сохранюсь? Так, там кто-то еще идет. Но я хотя бы тут могу убивать. Это здорово. Это не взрывается, что ли? Ура, он сдох. Классно, что я могу убивать. Я скучал по этому. А то там даже собаку нельзя убить. Надо 50 раз в нее выстрелить. Давай, тебе уже лучше становится. Ладно, может, стоит сначала вниз спуститься. Ты в состоянии? О, артефакт какой-то, ключ. Но что он нужный? Кто знает. Ладно, давай сохранимся. Да ну нет. Так, здесь что? А, вот я здесь вышел, да? Отлично. Да мне не становится лучше. Нитки какие-то. Все, отпустила. Они тут все зомбаки, да? Тихо, тихо, тихо. Что? Что это сейчас было? Все, он сдох. Спрятанные медикаменты в пне. Все, я крутой боец. Никому меня не остановить. Что это?
Не чинить что-то надо будет или что? Для чего я это собираю? Ладно. Так, здесь пусто. Ладно. Все. Зачистил здесь территорию. Ладно, можно идти. Хорошо, что я сначала сюда пошел. Хоть оружие появилось. Патроны. Так. А тот вылез? Он застрелился, что ли? Как увидел монстра возле напорной башни, кинул рюкзак под подавленным деревом. Самый сильно убитый мутант, контролер. А я не могу почитать, что у него написано там. Зачем он застрелился? Он мог бы лучше стать моим напарником. Мы бы с ним сработались. Он бы таскал мои вещи. Броня у меня совсем уже отстойная стала. Хотя, может, я сейчас продам все это барахло. Здорово, брат. Ты мне не брат, понял? Здравствуй, сталкер. В шахтах все сталкеры оказались зомбированы контролером, пришлось всех убить. Да, жутко это все. Жалко ребят, земля им пухом. Ну что ж, спасибо тебе, держи награду. Ключ от шахт. 3000 дал. До встречи. А у меня еще какой-то ключ был. Меня есть одно дело интересует, что за дело. В общем так, сиру отсюда долговцы обитают. Среди них есть Семенов. Этот гад украл мой артефакт, забрал под носом, а своим дружкам хвастался, дескать, какой он удачливый, какая вещь у него в руках. Вот урод. Я хочу, чтобы кто-то преподал ему урок, чтобы он знал, как забрать чужое. Ты хочешь, чтобы я убил его? Так, ты правильно понял. Поверь мне, этот подонок заслуживает и не такое за свои поступки. Как убьешь, артефакт неси мне, я тебя отблагодарю. До встречи. Ликвидировать долговца. И мне, наверное, со всеми воевать придется, да? У тебя задание есть, что ли? Звал меня, что за работа? Да, звал. Я слышал, ты шахту зачистил. Ты молодец, конечно. Парней жалко, мир им. Но не мог бы ты принести мне их инструменты сюда? Хотел бы свой старый приемник отремонтировать, чтобы сигнал с большой земли ловить. Поможешь мне? Как скажешь. До встречи, но я же их уже добывал. Так. Но я же принес. Если я выброшу. Кончай уже. Так ну как-то это глупо работает. Нет? Ты торговать не хочешь? Что ты можешь сказать о сталкере Угрюмом? Об этой обузе, которая передо мной, он мать и родину продаст. Никогда не доверяй таким людям, я все никак не соберусь вышвырнуть его из лагеря. Один раз он ходил к аномалиям, я ему свой ствол одолжил, так этот лодырь взял, да потерял его. Другой раз, говорят, у долговцев ящик с едой украл. В общем, чего хорошего не могу сказать про него. Он сказал, что долговец Семенов артефакт у него украл. Да бред это какой-то. Этому бездельнику нельзя доверять, никогда не слушай его, лучше сам проходи мимо. Артефакт этот, я так думаю, что... Да что там, уверен, сам Семенов и нашел, а любимый всеми нами друг просто присмотрел его себе, вот и всем лапшу вешает.
Он просил меня убить долговца и отдать ему артефакт. Да как он только посмел, вот же животное, хорошо сказал. Теперь-то мы вышвырнем его отсюда. До встречи. Ну чё, как дела? Так. Сломанные они не хотят меня покупать, уроды.